У меня надув вас первое запитание из ряда таких практичных. какие основаны знак знаке Как я могу сразумить, что не где Боже, але отравилась? Прежде всего, если вы почувствовали слабость, обратите на это внимание. И первым э, вашим шагом плохо. будет прекратить принимать пищу, какую бы то ни было. Даже если это не будет впоследствии отравлением, это не станет вредным для организма. Итак, первое. Причина, то есть первый симптом – это слабость. Следом может прийти тошнота, может прийти температура или послабление стула. Но вот каждый симптом, на каждый симптом нужно реагировать пошагово. То есть первое, что я должна сделать, это просто и принимать любую еду. Вода, там, Обязательно будет треба... нужно продолжать пить воду, маленькими порциями, маленькими глоточками, потому что организм может не принять целый стакан воды, а обезвоживание еще может быть страшнее, чем отравление, поэтому прекращаем есть, но продолжаем пить воду. Скажіть, а от э, зараз ми говоримо про те, що спекотно дуже багато небезпечних продуктів, які найнебезпечніші? Чого краще уникати взагалі? Зараз Всі продукти, які ви предполагаєте, можуть яйця, неважливо, сири взбиті, можуть бути отварні або не дожарені, термічно не обработані достатньо. представляет собой большую опасность все продукты, которые содержат мясо, фарш и не обрабатывались прямо перед подачей на ваш стол, а еще хуже, если вы это делаете на ходу, вот все эти продукты самые опасные то, то я маю відмовитися від тортики обязательно от пирожных с кремом от отказаться летом следует обязательно Талия, на тебя. я думаю, ты их в принципе на наешь на, на Смотрите, меня с детства интересовало такое питание. Всегда, когда у меня болели шлунок и так далее, мне не очень хорошо я мне всегда и мама давала эти угольные таблетки. Они, правда, так хорошо працуют и помогают? Ну, думаю, в вашем детстве не было еще сорбентов лучше. Сейчас они есть, и это правильно при первых симптомах отравления или любой слабости, недомогания не повредит принять на самом деле сорбент. Это будет такая скоропомощная действие до того, как вы обратитесь к доктору. Это важно и нужно. Ваша мама делала правильно. Поняла, Лариса, Вот скажите, зараз чем мало Ну мы, як зазвучить зазвичай, да, харчуємося саме там. Зайшли, поїли швиденько і побігли далі. Це грустна історія. А, Чем безопасно там сегодня харчуватися, на що варто звертати уваги, увагу, ну, небезопасно. Не Единственным местом, скажем так, фастфуд ⁇ это, в принципе, вредная еда, но уж в крайнем случае, если вы доверяете этому заведению, вы видите, что чисто везде, полы, столы, покрытие одежда официанта в руки их, там, где подается вам пища, еще лучше, если вы видите, где она готовится, то в этом случае так и быть, можно перекусить иногда фастфудом. Но если же что-то от вас скрыли, и вы видите, или вы видите какие-то недостатки, даже если это грязно на полу, не доверяйте этому заведению. У них точно так же грязно на кухне. А следовательно, это опасно для вашего здоровья. Ну, я разумею, можно отруиться, скажем, в фастфуде. Я разумею, можно отруиться в едальне. коли отруються діти так мені Дитячого мені цікавоя як, як як цього можна за цьому можна запобігти чому ця проблема є настільки величезною в принципі тому що це стається досить часто очень низкая культура сегодня, и это было на протяжении многих лет, почему-то сейчас, летом, это ну, и наиболее возросло, э, мыть руки перед едой и после посещения туалета нас учат с самого раннего детства. Но, к сожалению, вот как раз-то работники, которые прикасаются к детям, это не важно, детский садик, школа или лечебное заведение, они-то как раз должны на это обращать внимание вдвойне, втройне, потому что на самом деле кишечная палочка очень легко размножается, и даже с Самые маленькі остатки на руках могут привести к заражению цілої групи дітей. Скажіть, будь ласка, а, ну а виходить так, что у нас немає цієї культури. то, может, потребуется как-то и правила для Совершенно того, чтобы... Совершенно верно. Контроль и правила. Когда дети страдают, то это на Совершенно верно. Делать. Контроль и правила. Человек, который приходит готовить еду или ухаживать за детьми, должен знать четко и выполнять это строго. Первое время даже не, не следует стесняться последить за таким человеком, как он ведет себя во время приготовления пищи, как он ведет себя после посещения туалета. И если это в привычке у человека, он этого не забудет сделать. А если не в привычке, Чики його к дітям допускать нельзя. У Нас щойно був матеріал, що на Одесі 13 тринадцяте роді дітей дітей е, забрали 30. у лікарню. Все ж таки, тобто, ви вважаєте, що це могла бути звичайна халатність працівника цього дитсасадку, а не е, неякісна їжа? Сажалі цепочка може бути очень длінна. от начала производства продуктов, которые поступают к детям, э, в момент приготовления их недобросовестность, потому что могли не допечь, не доварить, или недобросовестность или халатность уже тех, кто ухаживает за детьми. Цепочка очень длинная, сказать на самом деле, что происходит, могут только анализы. Вы вообще поставлю. Практичне питання. Скажіть, будь ласка, а чи як довго потрібно варити, готувати влітку, ну, щоб знищити всі, не дай Боже, якісь там небезпечні речовини? Діло не тільки в длительності, але і ще й в температурі. Должна сказати, що достатньо степень приготовлення для м'ясних? продуктов. Это в течение часа и тепер, при температуре не менее 120 градусов. Если это касается и продуктов, содержащих яйца, это не менее 10 минут при температуре тоже 120 градусов. И если это касается рыбы, то рыбу нужно готовить не менее 20-30 минут при той же температуре. Скажите, а какие наибезпечнейшие продукты для споживания улитку? Мы най... же говорили про тортики, ты бачишь. А про тортики мы говорили. Ты бачишь, ты не звернула. Я... вообще все я продукты, бо... которые вот якщо вони не упаковані Все. производителем, якщо на них ні дати, і продукти потенціально опасні. Дякуємо, пані Ларису дуже вам дякуємо. Нагадаю, що це була Лариса Бойченко, лікар-гастроентеролог. Сподіваюся, що ви почули практичні поради. Відмовляйтеся від тортиків. Це корисно і для фігури, і для всього не, не, іншого. не про мене, але так відмовляйтеся. Ми продовжуємо.